В блоге, поскольку пустотку, много чем не делюсь, вот, и многие, кто следит за мной в Инстаграм, знают продукт, да, который не удался, не случился, не получился, вот, по ряду причин. Ну, это уже прожитый этап, и это на самом деле классный такой опыт. Вот, знаете, немножко прикоснуться к чему про мотивацию. Вот это про меня, это я. И я рада, что вот у меня сейчас есть эта девочка, с которой мы вместе начнем работу. Сейчас я веду активную подготовку. И вот этим я сейчас живу, этим я сейчас занимаюсь, это мне безумно нравится. Я просто чувствую себя в своей тарелке, вот на своем месте, и это вот что ты любишь и что тебе нравится. Так что решила поделиться вот таким новым этапом для меня, да, как для ютубера, как для инфлюенсера. В общем, вот такие вот Контент-креатор. Идем кушать. Идем. Пока я с вами болтала, Ваня приготовил Ой, да ладно, пока ты болтала. Я не так быстро готова. Государство.